В офисе. Повесите, пожалуйста. Один. О, рахмат, рахмат. Красиво, да. Очень, очень красиво. Вот же имя Бога. Да? да, имя Бога. Вот эти ребята, с которыми я тоже уже годами общаюсь, очень тепло, очень с добром. Наши программы совместные проходят. Многие из них стали мне очень близкими друзьями. Я восхищена ими. Мира хотят. Мы все хотим мира. Я приехала сюда с 16-летней девчушечкой. Приехала, вышла замуж. А мой покойный муж, Рашид Султанович, он уроженец Запорожья, сын днепростроителей. Я никогда не думала, что мне придется покинуть Поволжье и навсегда остаться здесь. Запорожье, Украина для меня за эти 50 лет стали моей настоящей второй родиной. Здесь я состоялась как личность. Здесь я создала семью. Здесь родились моих двое детей, трое внуков здесь я обрела очень много истинных друзей, с которыми я иду по жизни. И как может быть за столько лет совместного проживания со всеми, чтобы этот край не стал мне родным. Это моя родина. Меня зовут Альхамада Юнис. Я приехал из Сирии в 2002 году. Я уже живу тут с 2002 года. Я закончил учебу. Я по и доктор гастроэнтеролог. Я женат и на Украинке. У меня жена беременная. Слава Богу, скоро рожает на 36 ю неделю. Это обрадует меня и обрадует то, что хочу именно размножаться тут в Украине. Почему? Потому что я люблю Украину. Украина тут добрые люди, гостоприимные. Они, когда мы приехали сюда, они нам много чего-то научили, показали, как люди настоящие. Да, они живут по-минимальному, по-простому, добрые, но они настоящие. Меня зовут Блаша Амин, я из Марокко. Приехал сюда, сюда в Украину, чтобы учиться. Я был на институте, закончил шестой курс. Потом начинал другой, учеб. сейчас я преподаватель французского языка. Где? Я сейчас в центре, а иногда по интернету. Да. А моя жена Катя. Меня, меня зовут Катя. Я из Запорожья. Куда вы познакомились, как? И кто первый закопался? Ну, сначала как-то мы встретились в интернете. Да, познакомились в интернет. После этого мы встретились. Ну, сейчас уже сколько? Четыре года, года назад. Да, четыре года. сейчас уже женаты два года. Меня зовут Аймен, приехал из Туниса. Тут нахожусь уже 10 лет. Прохожу аспирантуру, аспирант кафедры дерматовенерологии. Ну и как бы уже привык к всему Украина, Запорожье, вторая родина. Я приехал в лет, Мне тогда 18 лет было. Как бы вот эти 18 лет... Они не так важно, что после 18. После 18 уже начинается, как бы, человек взрослеет. И как бы это уже другая жизнь. А вот все это время я жил в Украине. Поэтому все, все то, что, как бы, все хорошие моменты, это вот здесь. Меня зовут Башар. Я сам палестинец. Приехал из Сирии в 1983 году учиться на врача. Первый год я проводил в Запорожье. Это был подготовительный год. Учил я язык. Ну, правда, русский язык, все предметы на русском языке, потому что был тогда Советский Союз. После этого у меня были распределения в Санфорупе. Я закончил Крымский медицинский университет в 90-м году. А после этого приехал в Запорожье. Защитил диссертацию в 1996 году в городе Одессе. Я кандидат в наук получил гражданство украинское в 2002 году. И с того времени я живу в Украине, в городе Запорожье. Честно говоря, я очень рад, что я приехал сюда. Были возможности ехать в других стран, и в Америке, и в Европе, но я никогда не жил, что я приехал на Украину. Я очень доволен, что я здесь живу, работаю и получаю не только удовольствие от своего, роли, получаю удовольствие от того, что украинский народ относится ко мне очень доброжелательно. И все меня многие знают здесь в городе и за пределами города. Вот так. Семья есть, есть трое детей, два мальчика, девочка. зовут э, Луайф Айсан Мухаммед. Э, э, Зам. начальника международного отдела э, Запорожской государственной инженерной академии. Э, город Запорожье. Я кандидат социологических наук э,

на обучение. И я думаю, вот это хорошая помощь, чтобы имидж Украины поднят, особенно по науке, по образованию. Добро пожаловать, во-первых, в арабском культурном центре города Запорожья. Я много лет назад появился в Запорожье, так как я хотел получить образование. И, естественно, я получил образование, оставался здесь, проходил то, что после высшего образования. И оставался здесь, в этом великом для меня городе. Приехал из Марокко, сам город, это Ужда, на границах э, с Алжиром. Один я в семье был, у меня нету братьев и сестер. Э, приехал один сюда, познакомился, естественно, с ребятами э, иностранцами, как сказать, да. Э, потом э, жил долгое время. И стали мои друзья украинцы. И настолько мне дали возможности любить их и любить эту страну. Я, конечно, решил оставаться здесь и защищать, естественно, только интересы Украины. У нас появилось желание как-то настолько, мы стали много. Много это так. Приехал человек, женился, у него есть дети. Уже наполовину семья уже арабская на самом деле. Ну как? Так и получается, что мы хотели немножко поднимать дух, э, сохранить наши интересы, настолько мы все э, с одного края практически арабского, э, и мы решили создавать арабский центр для того, чтобы э, сохранить, во-первых, язык для детей наших. Во-вторых, сохранить интересы, культурные интересы, оставлять связи то есть между нами и с другими общественными организациями. Вот у нас очень теплые отношения с татарской общиной города Запорожья, руководитель Рахима Апа. Вот. Мы пытаемся праздновать или отмечать наши праздники. И, в общем, арабский центр, он не только для арабов и для украинцев, так как проводятся уроки арабского языка для неносителей арабского языка, то есть это для местных, то есть жителей, проводятся тут культурные всякие мероприятия, конференции, поездки там арабские и так далее, и так далее, для того, чтобы немножко показывать, да, познакомить украинскому народу с широкой действительно культурой арабского мира. Мы приветствуем все арабские народы в Украине. Добро пожаловать к нам. Она Оля, Я Оля и я люблю Украину. Зовут меня подалка Максим Николаевич. По образованию провизор. Ранее прожил 10 лет в Сирийской Республике. Мама вышла замуж. Меня много братиков, сестричек. Там. там учился там также в исламском университете. Изучал арабскую культуру, ислам. Я вивчаю арабську мову, я сама українка, але дуже люблю арабську культуру, східну культуру, вивчаю арабську мову два роки. Вивчила ну, на базовому рівні поки що, але це тільки в планах, що буду далі вивчати. Ось ми щойно чули про арабську культуру, якій варто вчитися українцям. Що за арабську культуру варто взяти і що можна взяти? Наскільки це можна інтегрувати і асимілювати в нашу розумію? Дещо. Доброта, напевно, така співчутливість, те, що нам не вистачає, якась взаємопорозуміння, допомога, тому що люди допомагають один одному і немає заздрості, що є у нашому народі. На жаль. А воєнничість, наприклад, ми говоримо сьогодні про мир, що мир найбільша цінність, найвагоміша цінність. Це, це відчувають не просто як слова. Що тут нам може арабська культура дати і араби? Ну, Напевне, патріотизм уміння захищати свою батьківщину, вміння цінувати те, що вони народилися саме у цій батьківщині, навіть якщо там є проблема, це не значить, що це погана батьківщина, за неї варто боротися, треба покласти навіть і своє життя, щоб там навести мир, лад і спокій.